Доброго вечора, шановні земляки. Сьогодні я спеціально не називаю тему нашої передачі, а просто одразу познайомлю вас з нашими гостями. Будь ласка, це Олег Фесечко. І я потім скажу, чим займається Олег. І Христина, його чарівна супутниця. Олег і Христина. Опинилися в нашій студії і в нашому ефірі, в нашій передачі, яка називається Час змін, дуже ну, така доволі серйозна передача, тому що ці люди бачать зміни, які відбуваються не тільки в Запоріжжі, в Україні і практично не стільки в Україні, скільки у всьому світу, тому що вони мандрівники. Олег 14 років живе в Іспанії і практично щороку буває в Україні, в Запоріжжі. В місті, де він народився, ми колись робили е, таку велику передачу з Олегом, і наші плани на цьому не закінчилися. Ми продовжуємо співпрацювати. Готуємо, точніше, Олег підготував великий фільм про свої мандри, тому що практично усе літо минуле вони з Христиною прожили на яхті в Італії. Отакі цікаві люди. Ми будемо говорити сьогодні про зміни, які ці люди помічають, коли бувають в Україні або всьому світу, де є, де живуть українці. Бо я так зрозуміла, що українці практично по всій, по всій земній кулі розселилися. Я вас вітаю в нашій студії. Вас вітаю в Запоріжжі. ви другий день. Христина, взагалі то в Україні перший раз. Але вона такі зміни помічає, які, можливо, Олег і не помітив, тому що він тут буває щороку. Давай почнемо з тебе, Олеже. Що ти помітив цього разу, коли які зміни тебе вразили, можливо, приємно чи неприємно цього разу, коли ти приїхав в Україну? Ну, опять же, ви зараз говорили, що доволі часто приїжджаю, тому мені дуже важко замітити, якісь переміни. Я вже прививку. В Украине. Привик, звук до перемен. Да, мен. в такой, как, как есть, я воспринимаю все время. В этот раз у ну, нас встретила очень тяжелая погода. Мы начали с Харькова, правда, да, была очень-очень холодная весна удалась, по-моему, То, что оттуда мы выехали в футболочках угу. при температуре 25, где-то В Испании, за и зимы не Да. Вот. Ну, естественно, и, и сам знаю, что по такому настроению воспринимать и делать э, какие-то выводы очень тяжело. Вот я Кристине, Кристина со мной полностью согласна была, что, например, о том же Харькове, которым было впечатление, и было тяжело сделать объективный вывод, когда мерзнешь и весь мокрый. Вот. Ну, удивили, например, ну, такие перемены, что очень много происходит строительство каких-то реформ старых домов. Это по-испански. Реформа — это... Реконструкция. <с Реконструкция. Российская. В общем, конечно, инфраструктура зданий, дорог и все, в принципе, вся та же советская. Много перестраивается, перестраивается, но только перестраивается, не строится. У нас в Україні, якщо чесно, вже доволі давно, ну окрім можливо столиці, так взагалі-то рідко зараз будують будинки, тому що це дуже дорого, люди не мають грошей. А до речі, в Іспанії, там, де живу, живе багато українців, як там відбувається? Як в Іспанії відбувається? Тобто, з будівництвом, наприклад, з тим же, як кабсаять діла? Там тоже не так, что все с таким прогрессом идет, там тоже теперь такое ну, спокойное время теперь. Сейчас. Везде же та же самая кризис, просто и все остановились, uh -huh. много пустых квартир. В Испании uh -huh. с кризисом произошла очень забавная вещь: до, до кризиса очень-очень сильно осваивались европейские фонды с большим размахом. Uh -huh. Тратились огромные деньги, миллионы, миллионы, поэтому настроили даже лишнего, в принципе. Это качестве анекдота даже <coughs> вот, вот недалеко от Валенсии есть а не, аэропорт, но я анекдот называю, что, чтобы смеемся, чтобы не плакать. Построили огромный аэропорт, огромнейший аэропорт mm -hmm. без разрешения даже на строительство аэропорта и без разрешения министерства, которое занимается воздушными связями. Огромный аэропорт, десятки миллионов денег убахали. Там что самое интересное, он до сих пор стоит пустой, уже несколько лет. Он не используется вообще. Там есть самое интересное, что у него есть директор, который получает несколько тысяч в день, ну, евро в месяц. Есть небольшой персонал. Я с аэропортом долго не... Это я как пример рассказываю. С аэропортом долго не знали, что сделать. В общем, даже пытались из него парк развлечений сделать. Но потом, после того, как на взлетных полосах стали устраивать, молодежь стала устраивать ну, ночные гуляния с дискотекой, <laughs> со всем прочим, его закрыли для всех. Но это как пример. но сейчас идет большая разборка. Сейчас садят опять же министров, новый президент в Испании. Поэтому постоянно идут коррупционные скандалы по этому поводу. Валенсия на первом месте, потому что коммунидат Валенсия занял первое место по растратам. Сейчас долг перед Испанией у нее самый рекордный. В том числе и Формула-1 туда вошла с растратами своими, и Кубок Америки, который провелся уже два раза, который огромные растраты понес. Даже проекты того же там, Город наука и искусств, это очень такой масштабный проект, известный mm -hmm. на всю Испанию ну туда ушли очень огромные деньги там за некоторые вот был огромный скандал тоже что 7, 7 миллионов евро был потрачен только на разработку проекта непостроенных домов которые так и не построились два небоскреба или три даже три небоскреба должны были построиться Только за проєкти техніки Баскриво вийшло 7 мільйонів євро. Взагалі, там зараз своїх развлечений Не вистачає. До речі, мені це нагадало Україну, яка за корупційними схемами теж да на перших десь сходинках такого міжнародного рейтингу. І тому, власне, не дивуюся, що в Іспанії, де Дуже багато грошей, тому що там туризм все ж таки поставлений на такі доволі нормальні реки, тому що там ну, нічого дивного, принаймні, в тому, що там такі великі витрати і розтрати. А що ще тебе вразило в Україні? Що у вас ну, на перший погляд, окрім такої погоди, якої в Іспанії, мабуть, не буває ніколи? Ну от ми говорили насчет, якщо не політичних таких. Ну давайте не політику. Очень мало транспорта на дорогах. Мало? Очень много дорогих шикарных машин в Украине. но ну, относительно разделения классов опять же. Очень дорог, дорогущие машины у того класса, который богатый, Все остальные, все остальные люди ездят на городском транспорте. В общем, в принципе, очень много. Если ты захочешь запарковаться в центре в Киева или Запорожья или где-то, ты можешь себе это позволить. Мы, например, сейчас очень много по работе путешествуем по Испании. Мы постоянно бываем в Барселоне, в Мадриде и в Валенсии. Поэтому есть чем сравнить. Mm -hmm. Там с парковкой настолько все сложно, что иногда... Ну, для, э, что даже сделали особую разметку для жителей этих улиц. Делается зеленая разметка такая. Это значит, что там парковаться могут только жители этой улицы. Если ты чужой человек, то ты можешь заплатить 3 евро в час... Я же выключил. 3 євро в час і, і кожен час прибігати, э, парковку. Mm -hmm. Mm -hmm. В общем, що на Україні все можна дозволити. Я хочу повернути увагу глядачам на те, що Олег сидить за столом з камерою. З цією камерою Олег об'їхав практично всю Європу. І зараз продовжує навіть в нашій студії він походу знімає такий фільм про своє життя. Олежа, зараз дуже ну то, щоб ну просто актуальним стало таке відеоблог. Ти ведеш блог, який в якому розповідаєш про все, що відбувається з тобою, про все, що ти бачиш, просто про те, що ти бачиш в Україні, чи, чи будуть бачити твої співвітчизники? Во- я то що снимаю Украинск, и, принципе, на Україні на Україні пока как это в прошлый раз было з нашим фільмом про путешествие з Іспанаії Україн я снимаю принцип в первую очередь для своїх співізів які живуть в Іспаії зараз чи для тих, хто зараз в Україніках В первую очередь для тех, которые живут на Украине, ну вот, кстати, сейчас в Испании познакомился с одним интересным человеком. У нас есть оператором, с которым мы решили сделать такой проект, снять именно про наших спичизников в Испании. Угу. О их судьбах просто интересный такой проект статистический просто uh -huh. более не политический взгляд на то, как люди приезжают, как они осваиваются, и как они ну, какие у них разные получаются истории. Это трезвый взгляд на эту вещь. Потому что в принципе у ну, нас мы сходимся во мнении, что это не очень, не очень любят трогать эту тему, а если любят, то получается очень неприятная картина про людей, живущих за границей, про украинцев. В общем, это в принципе, обычно говорят, что, ну, обычно создается такое впечатление, что это или рабы какие-то на плантации, или... Домохозяйки, які унитазы, или ну так вот, неприятно. Хотілося б именно більш обширний взгляд. Сделать. А evet. насправді як відбувається? Тобто, дійсно ми, у нас складається так, таке враження, що ті люди, які виїжджають працювати за кордон, то вони там дійсно працюють на яких некваліфікованих роботах, живуть не в таких гарних умовах, як, звісно, місцеві жителі. Вы своим в Испании, вы заперечуете это, или Ну, я надеюсь, что мы <связываем> противоречим этому. А вообще, поэтому это и тема огромного фильма, потому что нельзя это в пяти минутах вот, в нашем репортаже. Сейчас очень глубокая тема, очень mm -hmm. глубокая, интересная, потому что действительно есть и огромный процент людей, которые действительно работают на плантациях, и, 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 а, есть, а, а есть и довольно серьезный процент людей, которые живут интегрированной, настоящей, правильной, интересной жизнью. Угу. Наши люди там есть и на телевидении, и на и в фильмах снимаются, и, и работают на серьезных постах. Ну, конечно, на, на государственные посты не пробиваются, это невозможно. Можливо, но... не хочет. Кристина народилася в Литве, але вона за свое життя мандрувала уже багато. Вы путешествовали в разные вы бывали, вы работали в разных странах. Жила мира. работала, да. И расскажите, пожалуйста, какие изменения может быть ваши соотечественники? Ну вот вы когда бываете у себя на родине, вы замечаете какие-то изменения, которые происходят на протяжении тех лет, когда вы не живете на родине? Со вступлением Литвы в Евросоюз, скажем, что-то изменилось? С этого времени. А. Могу только одно сказать. Тогда, когда мы получили свою свободу, когда-то, mm -hmm. мы не знали, как еще, что делать с этим, как это строить. И у нас этот пери период, до сих пор мы учимся, как это делать. Mm -hmm. Евросоюз, даже когда мы поступили там, тоже только часть этого процесса, потому что все еще только строится, все еще смотрим, насколько можно доверять друг другу. Ну, тоже у нас там весело. Но, по крайней мере, ваши люди получили возможность выезжать на работу в другие страны мира совершенно спокойно и беспрепятственно, потому что это стала да. единая зона, единый такой. Да, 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 свободно можем двигаться. Я когда жила в Америке, люди меня не понимали, почему я решила вернуться, потому что сказали, ой, ты не боишься, потому что второго раза уже не будет, тебя не спустят другой раз. А вот Сегодня уже можно свободно там, там путешествовать. В Англии тоже, ну конечно, во всем Евросоюзе. А да, были времена, что надо было очень трудно получать визу, ждать. На теперь намного легче. Сколько лет вы живете в Испании? И вот Олег сказал, что вы уже, вам уже в Испании тесно и не сидится. Да. Куда вы хотели бы еще? Где бы? В каких вы странах побывали и куда вы хотели бы еще поехать? Так. В Испании я. Будет год осенью. Нет, два года, извиняюсь, два года. Да, я просто такой человек, что мне постоянно хочется двигаться. Вы эм... все время хотите перемен? Да, всегда хочется перемен. И меня всегда привлекают какие-то странные, очень разные чем Литва. И поэтому Европа мне неинтересна. Потому что мы все похожи более-менее. И Испания в Испании ну, тоже, потому что та же самая полная цивилизация, рубанизация, все такое, где нет супермаркетов, ничего нового. Mm -hmm. И блестящие витрины то же самое. Да, я была в последний раз, если не считать путешествие на, на яхте этим летом. До этого я была два раза в Малайзии. И там мне очень понравилось. Очень понравилось. И там страна, которая гордится, какое у них государство. Это было... Что-то очень редко, потому что люди часто говорят, ой, как плохо, ой, не нравится, ой, нам не дает, Нету свободы, или много-много каких-то правил. Mm -hmm. Вот в Малайзии такого нету. Там по... люди довольны чем, тем, чем имеют. Они он говорят, мы любим своего, своего короля. Министр туризма тоже. Видно, что... И они говорят, если не я, я журналист по туризму. И, mm -hmm. И видно, что они не... это настоящая правда, не такие искренние говорит, да, нам нравится, они такие молодцы, они все делают. Туризм у них, инфраструктура очень такая, ну, на высоком уровне. Так, вот бы, там бы я хотела вернуться. Mm -hmm. ну, джунгли тоже <laughs> часть этого. Уже в Индию хочешь поехать. Да, я хочу Поверить. очень поехать в Индию тоже. Почему мне нравится теперь Украина, например? Потому что в Испании, эм, как я говорила, что это очень похоже на то, что у меня дома, кроме того, что там нету пальмы. <laughs> То, что здесь правда очень огромный контраст с тем что я знаю к чему я привыкла то да, есть здесь что-то новое будто... это перемена уже да да это перемена то есть я счастлива что я не живу в конкретном месте и я могу всегда возвращаться домой в литву или теперь в нашем случае в испанию но то что и в украине в здесь такое чувство что ты возвращаешься вот как олег сказал что ты возвращаешься это машина времени. <связывая> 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 И куда, куда, Олежа, мы повертаемся? Точнее, вы повертаетесь я в детство, на машине. Детство. Детство? Да. А, что тут, скажи, что тут осталось такое с детства, с твоего? Ну, есть некоторые места, которые абсолютно не поменялись. Например, <связывая> улица Казачья, где мой <связывая> друг жил. <связывая> я туда захожу, как будто пришел обратно в 90-е годы. 80-е. Угу. Ну, есть, тобто конечно, вис... нет, бесспорно, очень много небоскребов выросло огромнейших, очень есть огромные перемены. Вот, но есть некоторые места, конечно, останется нетронутыми просто. Ну, это так, нерухомость не, не, рухається рухается никуда. Да. А, возможно, какие-то такие внутренние процессы, которые происходят. Я не имею на увазе политику. Можливо, ты общаешься с друзьями, Тобі розповідають про Україну, ти взагалі-то переписуєшся з кимось там. Ну, ж таки, зараз стільки засобів для спілкування, що можна спостерігати за змінами, які відбуваються в країні, навіть не ступаючи туди ногою. Звісно, <кхем> вчора у нас тільки такий розговор состоявся, як <кхем> друг один кричав, що плохо, плохо, плохо і хуже, ніж було раніше, ніж рік тому, скажімо. очень сильно, у него свой частный бизнес, его очень сильно прижимают, очень сильно жаловался и в конце концов сказал такую фразу, что если бы провели вроде такое социальное исследование, опрос населения, не знаю, какая-то программа делали, передачи или кто, что если была у вас возможность уехать, что, наверное, в Украине вообще никого не осталось. Но я в этот момент ему, конечно, сказал другое, что ну, я, Например, я, когда мне кто-то так говорит, я сразу начинаю человека отговаривать, потому что мне много раз обращались люди, говорят, так, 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 хочу уехать, даже не знаю куда, в Канаду или в Испанию, или куда угодно. Я говорю, ты можешь и просишь меня помочь, например, можешь помочь мне интегрироваться, освоиться. Я mm -hmm. человека в первую очередь пытаюсь переубедить, хотя <laughs> может это и цинично звучит для него. Я, во-первых, спрашиваю, ты кто по профессии? Он говорит, я врач. Я говорю, ты не будешь там врачом. Это самое ужасное, что с тобой произойдет. Ты не будешь там врачом сразу. Тебе придется пройти долгий болезненный путь интеграции, начиная с изучения языка, получения новой квали... заново получать ту же самую квалификацию. Я даже на водительские права мне пришлось учиться заново. Меня не приняли. Но сейчас вроде есть уже договоренность между Испанией и Украиной. Я пошел заново, как 16-летний парень, учиться в свои 37 когда мне было. Учиться заново, но детское право это очень тяжело заново все проходить. А если ты врач, э, или, или у тебя кто-то, или просто у тебя специфист, ты инженер, ты закончил машиностроительный институт запорожский, ты инженер, mm -hmm. тебе там нет применения как инженеру. Пока ты это один из десяти упорствующих людей. У меня есть друзья, которые сейчас учатся, которым по 40 лет, которые учатся заново на, свое, на инженера того же. Это очень тяжелый процесс, поэтому самое большое удовольствие находиться дома, это то, что ты говоришь, как один опять же герой фильма Черные розы, эмблема печали моего любимого Соловьева Сергея сказал. Хотя бы то удовольствие разговаривать на своем родном языке, находиться на Украине. Начиная с этого. Разговаривать на своем родном языке, быть тем, кто ты есть, и жить на своей земле. Это очень большое удовольствие. Вам довелося в Іспанії змінювати абсолютно спосіб життя. Чи е, ви спробували створити такий, такий замкнений світ для себе? Що відбувається, коли іммігранти приїжджають в іншу країну? Ну, Як правило, так. Да, вони округ себе створюють свій мірок. Тобто вони привозять з собою знову ж таки те, від чого вони звідси поїхали, вони туди привозять з собою? Так, да, і створюють вокруг себе. Да есть русское телевидение, украинское спутниковое сейчас доступно. Опять же современные технологии, как интернет, позволяют переговариваться со всем миром теперь бесплатно. Mm -hmm. И потом опять же община, диаспора, русские магазины. Там, например, в одной Валенсии, их там, десяток, наверное, позволяют есть свои же продукты, пить свою же водку и все. Создают мирок свой, как правило, и языка не учат. Но это плохо. Неплохо, это так, ну не по-настоящему. Вот, Олег, ты же тоже сказал, что ну. это как постоянно ты, ты, ты гость там, как бы там ни было. Да, да. Эти люди обрекают себя быть вечными гостями. Потому что это не настоящие друзья, это просто друзья, ну, люди, которые тебя окружают, и ты должен с кем-то дружить. А, Но ну, если ты приехал ребенком, тогда как-то полегче, потому что нету каких-то ну, глубоких корней. Угу. Сергей вот, у меня тоже любимый автор. Сергей Довлатов. Вот его интересные у него были рассказы о его жизни в Нью-Йорке, когда он уже был в эмиграции. И вот он писал про там есть такая фраза, не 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 ручаюсь, я сейчас дословно переведу, он говорит, американцев наши люди жалеют, как детей, и обычно говорят, мне сказал один американец, относятся к ним, как к таким недоразвитым взрослым детям. Что-то очень точно, очень. я почему сейчас заново перечитал, потому что это очень точное отображение того, что происходит там в нашей диаспоре. А обычно так относятся к испанцам, говорят, мне сказал один испанец, они не умеют, испанцы они не умеют готовить, да, они не умеют жить, они умеют отдыхать, в общем, приезжают со своими обычаями. Уметь отдыхать, это значит веселиться до 5 утра, мешать соседям, создавать кучу, кучу шума, в общем, мешать всем, это уметь отдыхать. Уметь выпивать, это значит выпить литр водки за один присест, да, ты настоящий мужчина. Ну, так вот приезжают, не интегрируясь, продолжают свой образ жизни, как правило, да, такое тоже есть. Э, я об этом хотелось бы мне когда-нибудь поговорить в том же самом фильме, если он получится. До речі, останнє запитання, тому що е э, час спливає. Чи є серед ваших знайомих друзів, родичів, можливо, люди, які жили там і повернулися сюди назавжди? Ну, А вот мы сейчас прям, да, после передачи идем к такому другу. Он, правда, в Португалии жил, потом немножко в Испании, вот. Игорь, вернулся и сказал, что какой вопрос, собственно? Хорошо, там, где нас нет. Он вернулся и сказал, что, говорит, через две недели я полностью вернулся в себя, в свою обычную жизнь. Mm -hmm. Это действительно так. Я в прошлом свой прессе немножко представлял, а что, если я вернусь. Я действительно подумал, ничего ничего абсолютно сразу же вернусь и стану жить главное чтобы было чем заниматься <laughs> чем жить ну мы уже раз, немножко разбалованы вот этим путешествующим образом жизни конечно mm -hmm. и поэтому хотим продолжать дальше <laughs> передвигаться путешествовать нужны поэтому... вы Испании на востание краина на которой вы зупиняетесь да то есть да. завжди час часы пространство для изменений. Да. Вот у нас большое желание было после путешествия на этой яхте, которую мы этим летом провели. Мы прошли через Италию, Грецию, Черногорию, вот мы сколесили это все на яхте, и у нас появилось дикое желание пересечь. А все яхтсмены говорят об одном – пересечь Атлантический океан. Вот, возможно, мы… Вже этот проект винашуємо і боїмося, і все одно хочеться. Как... <laughs> да. пересечь океан тепер до Карибських островов. Я сподіваюся, наступного разу ми з вами побачимося, можливо, в нашій студії, а можливо, ви десь на центральному телебаченні будете вже з новим фільмом про те, як ви пересікли Атлантичний океан. Я вам щиро звічу вдачі, доброї. І я бажаю вам, щоб ваша країна, ваша батьківщина, завжди приймала вас, які в якому б стані і в якому б настрої не поверталися. Дякую за те, що були з нами. все добре. Дякую, Спасибо.